тара тара сейчас три часа ночи и мы едем. Тут что-то видно интересно. Три часа ночи и мы едем в Полтаву. Полтаву. Я с тобой никуда не поеду. Блин, никогда не снимайте вертикальное видео. Ты снимал вертикальное видео? Тебя же проклят. Ехал, ехал поезд. <свят> Мы тусуем в Харькове на привокзальной площади. Жу пьет кофе, она сегодня получила двойную дозу счастья. Вот это вот типа фонтанчик зимний. Зимний фонтанчик, наверное, работает ночью. Мы точно не знаем. Это все предположение в программе расследования. Да. Расследования okay. и скандалы. А это фонтанчик, а это Харьков. Тихо вещи. Дети спят. что ты показываешь на грязное стекло. Там ничего не видно. Грязное стекло. И снег. И снег лежит. Фу. Это Харьковская область. И мы едем в Полтаву. Мы, короче, в Полтаве. Я должен сказать, что они упорно игнорируют дорожную разметку, потому что мы еще не встречали ни одного пешеходного перехода. Это так забавно. И светофоров маловато, и пешеходных переходов нету. Короче, гуляем. Мы идем по ночной Полтаве и немного возмущены тем, что здесь так мало иллюминации в общем-то. Здание почти не подсвечено, вот у нас тут на заднем фоне подсвечено здание ЦУМа, это самая крутая подсветка в городе Полтаве. Ну вот, я же так направляю камеру. Не направляй на меня камеру. А ч Ты стесняешься? yeah заведении, которое называется Опустим И пьем чудеснейшее пиво, пиво, которое местного варенья, оно вкусненькое. Сегодня первый день весны, в общем, сегодня замечательный день. И мы с в этом замечательном заведении сидим и пьем пиво. Замечательно. И это просто замечательно. Возвращаемся назад. Брусничка вдута синичка. Это новый слоган, Анджу. Последнее видео на сегодня. Сейчас пол второго и мы приехали Запорожье настроение отличное мы были в Полтаве У До новых встреч